На днях я пригласила к себе кабинет гувернантку моих детей Юлию Васильевну. Нужно было посчитаться. «Садитесь, Юлия Васильевна», — сказала ей. «Давайте посчитаемся. Вам, наверное, нужны деньги, а вот какая ремонная, что сами не спросите». «Ну, договорились мы с вами по 30 рублей в месяц». «По 40?» «Нет, по 30. У меня так записано, я всегда тут в по 30. Но прожили вы у нас два месяца. Два месяца и пять дней. Ровно два месяца у меня записано. Следует вам, значит, 60 рублей. Очень здесь в воскресенье, вы не занимались, сколько по воскресенье, гуляли только до три праздника. Юлия Васильевна вспыхнула оборочку но у слова. Три праздника. Далось следовательно 12 рублей. Четыре дня поле был болен и не был занятий. Вы занимались садовика Три дня у вас болели зубы, и моя жена позволила вам не заниматься после обеда. Двенадцати семь. Девятнадцать. Вычесть останется. 41 рубль, верно? Либо глаз Юлии Васильевны покраснела, наполнился влагой, подбородок ее задрожал, она нервно закашляла, сморкалась, но ни слова. Под Новый год вы разбили чайную чашечку с блюдчиком. Дало я два рубля. Чашка стоит дороже, а на фамилии. Ну, бог с вами, где нашли пропадала? А, Потом, по вашему недосмотру, Коля полез на дерево и порвал себе суртучок. Дало 10. Горничная тоже, по вашему недосмотру, украла у Вари ботинки. Должна за всем смотреть, жалоб не получается. Дало и значит еще 5. А, вот. 10 января вы взяли у меня 10 рублей. Васильевна. Но у меня записано. Ну, Хорошо. Из 41 вычесть 27. Останется 14. Оба глаза наполнились слезами. На длинном хорошем носике выступил пот. Бедная девочка. Я раз только брала, сказала не брала. Да? Ишь, а мне не записано. Далось четыреста три, 43 останется 11. Вот у ваши деньги, милейшие. Три, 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 один и один. Получились. Я подал ей 11 рублей. Она взяла и дрожащими пальчиками сунула их в карман. Шси, шепнула она. Я вскочила и заходил по комнате, мне хватило злость. За что же мерси? Спросил я. За деньги. Но ведь я же вас обобрал, черт возьми, ограбил, ведь я украл у вас. За что же мерси? Но в других местах не вовсе не давали. Не давали и не мудрено. Я пошутил над вами. Жестокий урок дал вам. Я дам вам всем ваши Вон они, в конверте. Для вас приготовлены. Но разве можно быть такой кислятиной? А чего не протестуете? Чего молчите? Разве можно на этом свете не быть зубастой? Разве можно быть такой размазной? Она кисло улыбнулась, и я прочел на ее лице. Можно. Я попросил мне прощения за жестокий урок и отдал ей, к великому удивлению, все восемьдесят. Она замерсикала и вышла. И подлетев ей вслед, я подумал, легко на этом свете быть сильным.